А тебя я помню. Все дуже добре. Приятный человек, однозначно. Вот, рекомендую поболтать. Любит очень с людьми говорить. Да вы что? Я пойду. Это все нормально, да, нормально. Российская традиция. Так. Натурально. Представите друга. А вы так всегда да. в семейках там ходите один помежу одного, часом без. Ну ну, что ты хотел сказать, скажи. Станислав Владимирович, а вас как? -э Степан Андреевич Бандера. Это фамилия, что ли, или что? Это имя по батькови и призвище. Степан Андреевич, прозвище Бандера. -э Миша, ты прикололся, что ли, или что? А что сталось? Ты, ты, чего, дар Бога втратил? Ну, знаешь, в какую-то оказался в какой-то, ну, чуть-чуть. Ну, я про Бандеру, я про Бандеру. Ну, а что, а что, что не так с Бандерой? Ну, давай так начнем. Блин, я тоже не хочу начинать про это. Э, получается, это история, история. Ты, ты куда? На, на, э, отойди что вообще, во-первых. Не лезь, ты в. ты поставить решил меня что? Э, извиняюсь. Стесняется э, меня. Уб, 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 уберись. Э, брат. Не, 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 не брат, не, не брат. Не брат, да? Не брат. Давай. Подожди, дай я ему обрезать. Замолчи, пожалуйста. Вот отойди, пожалуйста. От... Ты Сейчас, не слышишь. Не матюкай. Тики, тики, тики без мотюков. Без матюков, да. Извиняемся, извиняемся. Без матюков. Все. Привет, как говорится. Уйди, пожалуйста. Я а я нар... уйди. Ну скажи, ну, что я нормально, нормально говорю. Педи руки помый. Потому что там со свого корнюшона там штрима в руками, пиди по руки. Ты понял? Ну, хай, вот твой друг пойдет, руки помыть. Он тебе сейчас гадостей говорил, а ты мне хочешь помыть. Не, я просто его, хочу услышать его понимание. Чего? Его, ну, мое понимание ты же знаешь, ты же вроде как бы взрослый человек. Так Это и большой. что, я, ты? я что, я и... что, теперь знаю все, что там россиянцы, что там они себе там разумеют. Ты учился в школах? каких-то же Так, правильно? так, я ты вгадал. Uh, я извиняюсь, но я uh, предполагаю, что где-то ты... Uh, замолчай, пожалуйста, не <laughs> Ради бога. Что, ну, где-то 85-го года рождения ты. Не. Старше. Так. Вот. Тем более. Убери. Надо. Хорошо. Не, не обязательно тебя видеть. Вот. Тем более старше. Ты знаешь, брат. Не, не брат. Не брат. Не вот видишь, а как нам договориться, что мы не братья, а хотя мы братья? Не, не браты мы. С ты взял, чтобы браты? Отвечай. Тебе вопрос задали. Ну, не, исторически, все-таки, что ты учился в школе. Все же в, школе, в одной да. школе. Не, в Ризне, скорее за все. Ну, мы учились в одной школе. Не, да. да я тебя впервые бачу, как я мог с тобой учиться в одной школе. Блин, на по-русски можно, извини, пожалуйста. Так, разговаривай, я не против, дозволяю. Иди, иди руки помой, иди, иди отсюда. Да, да, ты пойди руки. Я просто к тому, что ну, мы в одной школе учились. Не в разных... у, у, нас, у нас царь один был. Не было, не Матюкайся, в Украине царя никогда не было. В Украине был король, были гетьманы, президенты. Царев в Украине никогда не было. Блин, это ты сейчас серьезно говоришь об этом? Так. Ну ты же э, учился в советской школе, ты знаешь, исправили... В украинской школе я учился. Мира. В принципі. Ну. І назви мені хоч одного українського царя. Еленский. Їх no, <су> не существует. No, Прошу і мова. Нема в нас царя, Зеленський. не було. Не грійте, пожалуйста. Не крийте. Так он меня не слышу. Ну не крити, пожалуйста. Та все не да, все я чую. Не треба, да, дійство. ти йди десь погуляй, поки піди, пиво ще купи. Да, да. no, ну, зганяй, сиріно, серіано ж, мало. Добавки треба буде. Люди розмовляють, ну что ты? Хорошо, буду наблюдать. Я просто о том, что, значит, если я обозначил, да, 85-й год, а ты еще э, старше, Та. то бишь ты действительно знаешь, что такое страна, как Украина, и в том числе вся страна, как Россия. Знаю. Полностью ты это знаешь. И твои родители... Нет, могут... полностью, скорее всего, не знаю, то требует быть историком, за Вот, я не историк, но ты что знаю. Свой лыжок, он, который... Ну ты же понимаешь, что мы и я оттуда, я всего лишь на чуть-чуть младше тебя, ну, на, ну там, на 5 лет. Так, и? и До чего тут зараз Вик? До чего тут зараз? Старший, молодше, до чего это? Он ну, половину слов век, не понимает. Я не понимаю, я... Ну я причем чем не... тут, что 5 в старший, молодший, до чего это? Ты бы мог говорить на русски сов... а Нет, на... я бы тогда би... говорил по-русски и тогда Так не, не, не могу. Пожалуйста, не, не, не пожалуйста, не надо, пожалуйста, не на... не надо это Подожди, да. ты меня понял, да, что я хотел все сказать? Так, Конечно, я российскую, так, не, я же не, не, не разговариваю Я обидел сейчас тебя? Ты знаешь, ты обидел меня только тогда, когда ты рота открыл. Вот сиди тихонько просто. Это понятно все. Давай, все, давай, давай. Иди руки помыть, ты помыл руки. Все, помой руки, все. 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 Мне и зубы почесть. Да, и рота помыть. Я просто брат о том, что. Не, брат. Опять же, ты меня корректируешь как-то. Но все равно, мне хочется говорить. Брат, я не. А равно... Не брат, да? Не, не брат. Mm -hmm. ну, Назови-то его гнил. Не, так ну, тоже. Не ему надо. Ему проще будет. Сразу там. Не-не-не. Брат, все равно мы. Понимаешь, э, ну ты же взрослый человек, как и и я, чуть-чуть меня старше. Чуть-чуть старше. И... Ты же понимаешь, что весь этот происходит у нас во дворе. Правильно, вы на нас, на Украину напали. Вы фашисты, гитлеровцы. Вот, ты представляешь, ты мне говоришь, что я гитлеровец? Да. Да? Да. Угу. Брат, не, мы все-таки обязаны, обязаны. Я, я не знаю, кому ты что-то заповязаны, я тебе абсолютно ничего не ничем не обязан. Мне просто друг посвятил вот этой технологии, ну вот этого общения, как оно называется. Самый. Вот. И Я просто с ней не связан никак. И в данном случае я просто удивлен, то, что есть возможность пообщаться с людьми действительно, угу. ну, так сказать, с той стороны. Поддержать меня и мой канал можно не только донатом, за что огромная подяка а еще и купив свежеобсмаженную каву собственного производства от пана Дмитра. Наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Брат, Брат. У меня другого слова нету. Нет, у меня все время. Степан Андреевич, скажи. Або пан Бандера. Пытай Бандера? Пан Бандера, так. Ну, ты хочешь сказать, чтобы я сказал, что Бандера мой брат? Да ты не брат мне, ничего, ты лезешь в браты. Ну, блин, твои деды служили, точнее, воевали на чьей стороне? За Украину. Ну, на чьей стороне? Я говорю за Украину, но они воевали. Детальнее, если. Вот. А если ты уже зачепил тему дидиев, скажи мне, чтобы тридит в втором році зробив би з людиною, яка несе, наприклад, триколор. Бро, извини, пожалуйста, по-русски не, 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 не. Мне хочется и пообщаться по-русски. Блять, и ты хочешь сказать, что типа я не могу с тобой поговорить, а? Вот ну, ты галдук какой, а? Знаешь, треба тоди не бухать, а ты вчитись. Ага, типа поймали, ага. Нет, брат. Не-не-не, не брат, не брат, не брат. Кольцо есть. Так, е. Yeah. Э -э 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 на руке вот, ремешочек, там вот это все, для того, чтобы что -то с костями было как будто... Господи, боже мой. Кепк на кепке у тебя нарисовано одно четко и конкретно. Ты своими словами это подтверждаешь. С внешним выглядом. Ну неужто ли я тебе не ну, понимаешь? Нет. Не брат. Я тебе прям настолько отвратителен. Так. Да? Это действительно так? Так, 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 так. Ты подтверждаешь это, что. Ну ты что ночуешь? Не так, звездно. А что мне? На фашисты будут мне приемлемы, известно, что нет. Угу. Ты вот думать перед тем, как в 2014 году на Украину нападать. То бишь ты меня лично, вот например, да, кто бы тебе не позвонил бы, да, вот по его вот, по... mm -hmm. все верно. Да. Те, хто з Росії, ти будеш всем говорити, що это. Це... Який ти молодець. Так. так. Самі собі таке зробили. Ще раз кажу, не треба було нападати на Україну. Брат, извини. Не брат. Опять скажу, что брат, ты не брат, естественно считай. Но извини, я так общаюсь и разговариваю. Я из Краснодара. Вообще, я в курсе. Как бы, ну, воевать, знаешь, ну, у нас очень этих мотиваций. Да ты что, я какая мотивация, и ты на Украину нападать. А знаешь, сколько мотивации? Я тебе скажу, сколько мотивации у нас людей идет на то, чтобы там, только подписал контракт, там, 3 миллиона рублей. Попал. А, то есть вы не щ... Ну, не щ... а вы что, нет? Мы до вас не идем. Вы до нас идете. Короче, люди идут играть убийца убиться за деньги. Это факт. Ну, и после того хочешь, чтобы я до вас оставился, добро. Нет. Такого не будет. Я хочу, чтобы мы с тобой все-таки. А, не... а я не хочу. Вы мне в Украине не, не по три дни. Ну, не будешь ты со мной разговаривать, да? Даже разговариваю, бачу с тобой. Ну, вот я уже заметил, что уже как минимум, слава Богу. Поэтому я просто говорю, пожалуйста, я не, не во... я не военный вообще. Я вообще инженер-строитель и музыкант. Все. И а мне -то, не того не легче, что ты с твоей страны летить, а я что, буду разбираться, кто там стреляет? Ты или не ты? С твоего боку летить? Будешь получать ответ. Отвечать потом будем мы, когда мы не ты, стреляем. Ты. Ты. Ты будешь. и будешь. тоже. Ты будешь. Yeah. Да. Да, будешь нести виноват, будешь уплачивать репарации. Землю будут грызть. Хорошо, бы сказал, это я принимаю, честно говоря, да. Объективно, но такой самой ситуации не будет. Будет, будет. Будет. Блин, по-братски ты в каких войсках служил в срочке? Для чего тебе? Не, ну в смысле так, в смысле, чтобы понимание. Где служил. Wi-Fi есть? Wi-Fi, вот, ну У меня интернет, это тут и так есть. Там же, я не говорю, на это. Ладно, давай так, конструктивнейшее. Конкретные вопросы есть, если есть вопросы, если нет, то в принципе, Брат, я... и так что-то не я хочу, чтобы все-таки мы в данном разговоре не в плохом качестве расстались. Понимаешь? Я тебя считаю за брата. И вижу, а я не. тебя не. А у тебя глаза-то все-таки наши, братские. Не. Да. Не. Да. Не. Ладно. Честно, ну вот на брит. Извини. Я вот без мыла лизешь в одно место, вот просто... Хоч, ладно, давай курс русковоєного корабля. Задовбав. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури. Посилання, на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!